Жмыховка. Вот это да. Всем привет, друзья! Сегодня я отправляюсь на рыбалку на одну из своих любимых речек. Думаю, те, кто меня давно смотрят, уже догадались, о какой реке пойдет речь. Но ловить буду сегодня не в том месте, в котором я обычно ловлю. Поставлю сейчас пару жмыховок здесь, попробую. Вторую поставлю чуть поближе к коряжнику. Потому что там хочу еще на червячка поставить удочку. Прям под коряги бросить. Возможно, густерка или карась. Ну, может быть, и сазанчик. Так, под коряжку аккуратненько. Главное, с первого заброса не оборвать. Была какая-то рыба и зацеп за корягу. Ну вот я за это и переживал, что так оно и будет. Надо, значит, бросать не так близко. Придется рвать, жалко. Выезжал из Астрахани, такого ветра не было. Сейчас вот раздувается ветерок. Там, наверное, червя у меня уже нет. Ну вот и все, да. Тут она и есть, эта коряга. Вот я ее и подцепил. Угу. Попробую сейчас здесь, вот, между этих коряжек. Жмых молчит. Ни одной поклевки. Только что проверил, жмых на месте. Не знаю, я пока поставил протеин просто. Можно поставить клубничный аромат. Есть. Есть рыбка. И причем, я вам скажу, не маленькая рыбка. И судя по тому, что убегает... Ага, вот кто это клюет, которого я никак поймать не могу. Поэтому мне и показалось, что не маленькая. На самом деле это очень даже маленький сомик. Расти. Ха, смотрите. Я попшикал. Ожидал я, конечно, другую рыбку увидеть. Может, он здесь есть и покрупнее. Ага, перехлестнулся. Есть. Карась. О, первый карась на жареху. Карась такой отличный, прям я бы сказал. Такой вот карасик. Поменяю я жмых, на жмыховках поставлю все-таки клубничный. Ну, точнее, поставлю бутерброд. Клубничный и протеин. Что тут у меня? Пока я ходил, перекусывал. Это есть, что ли? Да, есть. Вот, еще один карась. Ой, блин, они одного размера, что ли, здесь? Ух ты. Такой отличный карась. Такой вот. Ух, что был такой? Есть. О. И в коряжку потащил. А, все понятно. И еще один. Самое интересное, что на мелике. Не в яме. Специально кидаю туда поближе к мелику.
совсем перестала клевать. Сейчас решил рискнуть, недалеко от коряги закинул. Если поклевок не будет, то буду переезжать в другое место, потому что жмых молчит, на червя тоже перестала. Ну и ветер, он не стихает и не дает комфортно посидеть, насладиться рыбалкой. Не доехал я немножко до места, решил остановиться, поджиговать. Быстро на скоряк поставил жмыховку сейчас одну и попробую джигом пройтись. Поставил 20 грамм, тиога. Под той стороной коряжник. Возможно, там будет судачок. Жмыховка. Вот это да. Есть. Не ожидал я. Я же говорю, так, на 5 секунд я прям быстро закинул, пока джигую. А тут поклевка сразу. И прям вот он под берегом уже сазанчик. Оп. Все. Взял. Вот такой вот красавчик. Раз здесь клюет сазан на жмых, значит, я здесь пока останусь. Так. Вдруг это не единственный, или вдруг будет покрупнее сазанчик. Будет вообще неплохо. Нет, джиговать, конечно, невозможно. Там ребята приехали, пробуют. Но я лучше подожду. Пусть немножко стихнет, на червя посижу. Ступенька вообще не чувствуется. О, кто-то на червячка взялся. Поклевка, и потом пошел в берег. Судя по тому, что круги нарезает, наверное, не крупный сом, точно. Что-то мне сегодня везет на вас, ребята. Давай подрастать за крупным бури. Мне везет в последнее время на рыбалке в ветреную погоду. Как получается поехать, так обязательно ветер. Кто-то клюнул на жмыховку. Ага, кажется, здесь еще. Да, здесь. Нет. Сегодня что-то кроме карася и очень мелкого сомика никто не хочет на червя попадаться. Есть. Опять что ли сомик? Уже не сомик. Карась на жареху. Опа! Отлично. Ну, на жареху я уже сегодня наловил. Моей семье достаточно. Такой вот. Отправляйся. Что, насадил последних червей. Проверю, так сказать, магию последнего червячка. Ничего себе! Вот это да! Посмотрел я в сторону. Чуть удочка не ушла. Так, надо фрикциончик-то немножечко подослабить, а то шутки шутками. Там соперник, однако. И выходит
в берег. Сазанчик, похоже. И что-то я прям аж подтряхивает меня немножко. Так, еще чуть подослабить. Пусть подустанет. Да, там сазан. Такой боец. Ага. Вот так. Ух. Вот такой вот сазанчик. Бойкий прям. Поклевка на ура. Чуть спиннинг не упер. Но я такого отпущу. У меня есть покрупнее. В принципе, на жареху мне уже достаточно. А этот пусть растет. Давай, расти. Большой-пребольшой. Молодец. Сейчас посмотрел запись, он у меня, оказывается, клевал. А я по сторонам на одну жмыховку, на вторую жмыховку смотрю. А поклевки-то и не вижу. Так, эту удочку я собираю. Попробую несколько раз покидать на джиг, может быть, хищник какой-нибудь клюнет. И потом я буду собираться домой, потому что ветер не стихает. Ну, а там сейчас посмотрим. Ну да, там... Я даже и не сомневался, что я там сразу же зацеплю кого-нибудь. То ли я отцепил, то ли я крючок разогнул. Да нет, я отцепил. Ух ты, кто-то у меня тут клюнул и затих. В этот раз подожду. Ладно, попробую. Не пойму. Если и есть, то кто-то не очень крупный. Еще, да, есть какая-то. Карась. Еще один. Отлично. Вот, блин, караси здесь неплохие. Вот. Это, конечно, да. Все, буду собираться я домой. И так считаю, что на жареху я сегодня наловил. Дома будут довольны, а я доволен от отдыха на сегодняшней рыбалке. Всем спасибо большое за просмотр и до встречи, друзья. Пока.